Туарек 24-го, что ли, года. Пая и бампер. В принципе, разобрал на две части. Так, что у нас здесь? Полностью переваренная жопа аргоном. То есть ноускат полностью менялся. Вот, как вы видите, какая граница была. Понятно, шпакли, куда без нее. Тут то же самое. Здесь уже швы затерты. Здесь еще будет затираться. Ну, тут форточка ляжет, как бы ничего страшного. Здесь то же самое. Крыша менялась и варивалась. Вот я поражаюсь современной машиной. Все из алюминия, все удешевляют. Вообще машина, я не знаю, настолько легкая. Мне не нравится, допустим, то, что все из алюминия делается. Вот. Потому что обычной сваркой не подлезешь. Придется прибегать к аргонно-дуговой. Такие вот дела у нас. Так, машинка вообще четенькая. Надо сделать, покатается клиент, да продаст ее. Тоже вот шовчик идет.